выехали. Вот наш маршрут. Едем мы в Домбай. Я не знаю, что там передают по прогнозам, но обычно мы прогнозы не смотрим, потому что в горах это дело такое, знаете ли, нестабильное. Может быть, дождь пойдет, через 5 минут может быть солнце, поэтому, в общем, едем, будем надеяться на хорошую погоду. Ехать нам приблизительно 4 часа. Мы выезжаем с города Пятигорска, и нам нужно... Мы, наверное, через Бумбаши перевал поедем, там очень красивые виды, все покажем. И нам нужно до Карачаевска, потом там уже по прямой. Как только у нас, конечно, тут капец. Ну, как-то так. Ой, какая крутецкая панорама открывается. Мы едем на Кисловодск. Слева у нас сейчас остается город Ессентуки. Прямо у нас светится, не знаю, на видео будет видно или нет, женский монастырь. Очень красивый, на возвышенности находится. Мы любим очень туда ездить. В общем-то, дорога пока очень прекрасная, красочная, красивая. Ну что, подъезжаем к Кисловодску. Вот какая большая вывеска. Здесь обычно даже фотографируются люди. Посмотрите, какие облака красивые. Прям вот как в центральной России. Мы когда были, ездили к бабушке в Мордовию. Там вот что-то похожее. Все, уже начинаются горы потихонечку. Меняется пейзаж. Едем дальше. Въезжаем мы в Карачаево-Черкесию. Сейчас на перевал. Буквально он длится, я не знаю сколько. Ну вот, короче, до Карачаевска 60 километров. Дорога дальше уже будет такая менее хорошая, но виды очень красивые. Если нам облака не закроют эти виды, я обязательно покажу хребет Кавказский, Эльбрус. Остановились мы немножко размяться. Тут уже такие природные красоты. Речуха. Мамусик мой. Любименький, любименький. Мам, любишь Домбай поездочки? Едем. Дорога такая пьяная начинается. Идет подъем. Сейчас у мамки начнет кружиться голова. О, сейчас вот уже и снежок у нас. Какие виды, посмотрите, а. Справа красота. Да. Свежо, конечно. Вышли, посмотрите уже, какие у нас виды. Хребет Кавказский виднеется. Сейчас я немножко увеличу, качество испорчу, но тем не менее. Супер. Сейчас я тоже потом. Мамку фоткала на камне. Мы сейчас на самой высокой точке перевала. Правда, засвечено, не видно. Вот такая красота. Сахар никому больше? Нет, мне сахар не нужно. Попробуй. О, Но он такой чуть крепковатый, но на травах. да, хорошо. Я чуть-чуть. Точно еще один. Местные жители. Ой, какие! У нас тут пробочка образовалась. А, меченые коровки. Ой, Зеленый, красный. Меченые Ребзя. это чьи-то одного, а не меченые другого. ребзя, аккуратно. Ой, как классно. Как прикольно. Все, мы въехали в Карачаевск. Сейчас по плану нам нужно найти будет где-нибудь живую рыбу, для того, чтобы потом пожарить ее на костре. Гадаем, будет ли здесь на продажу рыба. На ловлю. А, тут что, ловить? Ага.
Живая рыба форель. Сейчас заедем, посмотрим, если нас сейчас тут не постреляют Ну, как нахрен. сестрила, видишь? как раз. Приехали на форелевое хозяйство. Вот. Спускают как раз водичку. Вокруг красота. Сейчас покажем вам рыбку. И такой аварийный вариант. Одеваешь на шампур, на шампурах Ага. и на углях, на дровах, потихонечку. Так, сейчас будем ловить рыбочку. Игорь, аккуратно, не упади. Я сам рыбак. У вас поведение хищника. Так, в общем, давай я вот так подержу, а то, что надо, возьмешь, то, что надо. Выпусти, да? Да. Ты берешь. Доедем полчаса и... Да, ну как тебе сказать? На усмотрение. Мы свое видели, жили. Сейчас пробу сделаем, если что, на обратном пути. Вывод. Весь Пятигорск накормим. За товар мы гарантируем товар, поэтому лучше подожди. На ноль установим. Вот, ноль. Вот семерочка я кинул. 1400 рублей. Я говорю, как 1000 рублей? Вот это выкидываю. Вот. Горы Домбая уже близко. Мы сейчас прикупили рыбки. Купили мы сколько? 4 форельки? 5 форелей купили. Речных с форелевого хозяйства. И едем. Сейчас уже договорились за квартиру. Обязательно сделаю обзор. И посмотрим куда. Или на канатку пойдем, или просто погуляем. Тут, в общем-то, пока снимать нечего. Какие-то постройки постоянно в Домбае, какие-то ремонтные работы. Сегодня еще народу маловато, потому что пятница. Завтра, вот, в принципе, наверное, ожидается у них очередной поток туристов. Потому что на выходные обычно вот приезжают вне сезона. Сейчас так как такого сезона нет. Отель Узули. Здесь очень вкусная кухня, хорошее кафе. И вот здесь нам нравится кафе Кристалл. Здесь гостиница Кристалл и кафе. Пиво. Ну что, сейчас сделаем небольшой обзорчик. Мы уже заселились. Так, вот одна комната получается здесь. Ну, вообще, по идее, даже 4 спальных места при желании. Это вот диваны, они раскладываются. Света нет, но я все равно сниму. Довольно-таки неплохо. Так, гладильная доска. Здесь также есть балкончик. Так, балкон с видом у нас вот с таким красивым видом. Супер-супер просто. А вон наша машинка внизу, вон она грязная стоит. В общем-то, крыша только вот, конечно, портит видок. Так, пошли дальше. Пошли дальше. С этой комнаты мы идем в комнату, во вторую спальню. Здесь кровать. Такой элемент декора модный. Здесь еще на балконе получается кровать. Короче, сюда можно вообще такой толпой заваливаться. Шкаф. В общем, все, что нужно для жилья, для комфортного. Здесь есть ванну, сниму потом, потому что сейчас темно. И кухня. Кухня. Так, плита. Этот холодильник. Стиральная машина. Игорь. Кухонька, да, и Игорь, который разделывает нашу форельку. Сейчас мы перекусим. Что у нас тут? Антарктик криль, а это икра деликатесная, а это мидии. Короче, дорого-богато все. Лучок. Мы перекусим и пойдем на канатку. Мы вышли на безлюдные улицы Домбая. Пока никого здесь нет.
даже как-то скучновато. В общем-то так, мы пошли на канатку. Канатка, конечно же, не работает. Поэтому канатка, наверное, у нас будет завтра. А сегодня мы вот просто решили прогуляться тут по местности. О, уже начнется снежок. Тут прям, пожалуйста. Под ногами снег. Конец апреля. Ну, это нормально для гор. Птички. Послушайте, как звуки. Сейчас мы идем по направлению чертовой мельницы. Ужасное, конечно, название. Это такой водопад. Ну, до водопада, конечно же, мы не дойдем, потому что сейчас, в принципе, туда дойти нереально, так как снег, а у нас обувь, ну, как бы совсем не та. Здесь находится КПП. Вообще проход платный, но так как сегодня проход там, ну, наверное, рублей 100. Но так как сегодня пятница, людей особо немного, поэтому все это дело можно вот так вот просто пройти. Ой, красиво-то как. Не Russian туристас, блин. Ой, маманя заперлась на снегоход. А чей это снегоход? Твой? Кто тебе разрешал? А? Сейчас пойдем. Сегодня какая-то у нас непруха. Хотели пойти в сторону водопада, ну там как бы в принципе пешей доступности, но нам сказали, что туда ходу нет, потому что там снега по пояс, и мы просто-напросто провалимся. Поэтому вот гуляем сейчас здесь по местности. Виды тоже очень классные, красивые, поэтому мы не расстраиваемся. Этих пушек стреляют в эти, как они, снежные сугробы и вызывают таким образом искусственный сход снега во избежание лавин, именно которых все боятся в горах зимой, особенно весной. Вот так вот выглядит эта пушка. Что-то вот такое интересное. Качельки. Красивая база отдыха. Кстати, нужно будет позвонить, узнать, что по стоимости. Баня, сауна точнее. Сауну не очень люблю, но тем не менее очень красивые виды. Вообще класс, мне нравится. Вот такое чудо природы. Цветы, камни. Ой, вид шикарный просто, друзья. А запахи какие. Такого воздуха свежего я вот давно не чувствовала. Жарим грибочки, форельку. Вот наша рыбка. Класс. Короче, испекли мы каравай, называется. Форель речная, шампиньончики, все это в горах. Сейчас будем кушать, поглощать с удовольствием. Можем и вас угостить, но вас рядом с нами нет. А кто есть, приходите. Да. Это зеленюшка с огорода, грибочки, правда, не свои покупные, форелька собственноручно выловленная. Ой, в общем, сейчас будем ужинать. Ну, да, уже ужинать. Немножко отдохнем и потом опять пойдем немножко погуляем. Рыбка просто великолепная, прям очень нежная, сочная. Уже мы ее прям раздербанили так. Вообще, посмотрите. Так, ну что, у нас время уже 7 час.
Тут еще светло. Солнышко, вот еще его видно. Точнее, свет от солнца. Но уже так начинает темнеть потихонечку. Мы лежим сейчас, смотрим телевизор. Игорь, пузо убери. Смотрим телевизор. Наелись. Рыбки вообще, рыбка просто великолепная, шикарная. Я такой вкусной давно не ела. Немножко видно. На улице уже темно, но горы, видимо, мне кажется, от гор такой свет, да? Освещение. Вечерний Домбай прекрасен. Правда, на улице очень холодно. Мы вышли, мы оделись тепло. Но прям таки, знаете ли, мне кажется, наверное, сколько? Наверное, 0 точно есть, да? Как бы вообще не минусовая температура. Ну, не знаю. Сейчас просто нужно посмотреть. Я вообще в шапке, в теплой куртке. Правда, такой видок, ну, темно, конечно, лицо в темноте, но я долго себя снимать не буду, дабы не портить картинку. Моя рыбонька, мой хороший, мне тебя очень жалко. Лапонька такая. Такой хороший. Жалко, не могу жалко, как вообще, не могу жалко. Это когда живот эксплуатируют, вот вообще, это ужасно. Кафе знаменитое «Кристалл». Мне кажется, здесь очень многие люди были, которые вообще, в принципе, были в Домбае. Но завтра, я думаю, что мы сходим вот в это кафе, кафе Узули. Вот, там вот хвалят, говорят, что очень вкусная еда. «Кристалл». Вообще нигде свет не горит, наверное, пустой гостиничный фонд весь. Ну вот, получается, только вот, может, все гуляют? Не знаю. А может, завтра придут в воскресенье? Может, завтра вот тоже вот Узули гостиница. Хвалят, но там, кстати, дороговато. Доброе утро, друзья. Ой, спали мы хорошо, вчера нагулялись. У меня, правда, такой видок, как будто я вчера так знатно выпила. Но нет, мы не пили. Сейчас покажу вам погодку. Погода сегодня не такая, как вчера. Затянуто все. Ой, даже ту вот среднюю гору не видно. Будем надеяться, что сегодня канатка работает. Будет работать. Конечно, вид уже будет не тот, если бы была бы ясность. Но, тем не менее, что поделать. Мы вышли. Сейчас, ну, погоду сами видите, лицезреете, как бы так, сероватая такая. Дождик даже срывается. Но ничего, мы не унываем. Сейчас пойдем перекусим. Посмотрим вообще, ходит ли канатка. Если она не ходит, пойдем тогда на кладбище альпинистов. Ну, по крайней мере, в ту сторону. Там очень красивый маршрут. Он довольно-таки, ну, несложный. И, в общем, там красивые виды. Вода чистая-чистая. Вот в это кафе мы хотим пойти. Тут, как всегда, рабочие какие-то моменты, стройка. Ничего не меняется. Пришли мы в кафе. Кафе называется «Кристалл». Будем заказывать хачины и чай на травах. Нам принесли чай. Такая подача интересная, красивая. Ждем хачины и будем кушать. Чаек, запах то, что нужен. Не то, что мы пили там. Наливать всем чай? Да. Нет? Ну, там же картошка, ну туда немного положено. Ну, у меня тоже так, прям голода нету, но если на голодный желудок, да, 100%. И то еще мы шашлык заказывали, помнишь, Когда? здесь мы заказывали по хачину. Да. Нет, папа просто себе захотел шашлык, и он заказывал шашлык. Ты ты тоже? Крылышки. мы А, заказали крылышки. хочу. Угу. И тогда я помню,
чай, Потому что в листе больше эстетика сама. специи. Чаек нам нужно взять по-любому, да? Но мы еще прогуляемся. Идем на канатку, но мы не поедем, потому что там сейчас все затянуло туманом и нет смысла никакого. Ну, просто посмотрим, что по стоимости. Пришли на рынок. Мы не знаем, во сколько будем ехать. Мы еще пока не уезжаем. Ну, раньше 5-6 мы не приедем. Раньше. Ну, если они часов до 7 до 8 работают, может быть. Ну, мы часа, может, ну, не знаю, во сколько. Мы ж тут сейчас поедем на реку, потом еще... Наборчик. Прикольный, да? Красивые. Конечно, тут... Ой, красиво как. Сколько всего. Лопатки 100 рублей. Хватит жрать. В общем-то, как-то так. Затягивает все. В общем, какая-то морось непонятная. Мы решили, что сейчас мы соберемся и поедем по другим местам. Мы уже сейчас сели в машину. Дождя нет, но тем не менее мы уже собрались, решили выехать. И сейчас поедем. Куда мы поедем? Для начала остановимся на речке. Забыла, как называется свое горло. Очень красиво. Муруджу. Потом поедем на озеро Каракёль. Там тоже очень классные виды. В общем, да, в Теберде. Go с нами. Что? Просто. А мы не проехали. Что мы едем? Кажется, мы проехали уже. Очень красиво в лесу. Я не знаю, будет ли слышно или нет. Здесь, конечно, такая аутентичная природа. Завалены деревья. Я пробираюсь. Очень красиво. Это место безумно красивое. С такой мощнейшей энергетикой. Можно подумать, что мы в Канаде. Приехали мы к храму. Туда добираться 3 километра написано, но дорога обещает, не знаю, оставлять желать лучшего. И проедем ли мы, я не знаю. Я, конечно, боюсь. Можно взять машину, заплатить 500 рублей, он туда нас привезет, там подождет. Ну вот, не знаю, мне уговаривают поехать самой, но что-то я вот... Через 200 В общем, едем. Не знаю. У меня большие сомнения. Очень большие. Боюсь. Ну, мне страшно. Господи, я боюсь.
решили идти пешком. Да, решила. Я, естественно, думал, там ни туалета, ничего. Мы идем пешком. Сейчас покажу, куда. Вон туда. Вон туда идти. Помирать так с музыкой. Очень смешно. Первое препятствие. Ну, такое себе препятствие. Ну, вид, конечно, красивый. Безусловно. Ничего не скажу. Идем дальше. Что, мы практически дошли. Памятник культурного наследия, субъект культурного наследия федерального значения Шаанинский храм X-XI века. Сейчас пойдем туда. Мамка отдыхает, потому что нам еще предстоит подняться. Вот так вот тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ой, солнце. Ничего не видно, но мы дошли. Сейчас вы будете удивлены. Да? Очень. Там все действующее? Ну что, сейчас попытаюсь показать этот невероятный вид. Это, это просто, конечно, я не знаю. Это что-то. Да, весь проделанный путь, конечно, это стоит того. Это невероятные красоты. Это красивейшая панорама. Вообще красота. Вот это тоже, конечно, вид шикарный. Горы, весь Кавказский хребет. Ой, невероятно просто.